Всем привет! Сегодня хотел рассказать о лебедке, которая стоит у меня в гараже, с помощью которой я вытягиваю моторы с автомобилей для ремонта или переустановки. Вот состоит она, получается, моя лебедка вот с такого редукторного кабанчика, который выдерживает 200 кг. Трос наматывается на бобину, крутится вот с помощью этой ручки там через червячную передачу. Вот. Получается у меня гараж металлический, вот, сваренный там со швеллеров с разных. Закрепленная лебедка на швеллер. Потом дальше идет трос. Вот. Вот таким образом. Вот. В чем интерес такой лебедки? И как она работает? Значит, были сваренные с квадратной трубы 40 на 2,5 квадратная труба, 2 таких две такие трубы, сваренные, закрепленные по краям гаража. Вот, и наверх был одетый и приваренный также швеллер, который держит этих две трубы, чтобы они не съезжались между собой и не прогинались. Потому что когда не было этого швеллера, вытягивала мотор с коробкой вместе, который важил практически 200 кг, где-то так, то эти трубки начали аж прогинаться. Вот. Пришлось приварить швеллер, после чего вообще не было никакого прогиба, ни грамма. Вот как эта конструкция работает у меня. Получается трос. Когда покупал тросы, в магазине сказали, там дали бумагу, что он выдерживает 475 килограммов на разрыв. Вот. вот трос идет наматанный через бобину. Э, ролик. Э, в середине ролика э, получается мне только. Вставленные подшипники. Вот, Кронштейн прикрепленный жестко. Ролик стоит тоже жестко. Как бы. Ну, закрепленный жестко. Потом идет дальше трос. И тут стоит каретка. Каретка там получается на четырех подшипниках. Вот, два с одной стороны, два с другой. Вот вниз приваренные две планки. На них стоит тоже ролик, в котором тоже стоит подшипник. И ухо. Вот, потом опускается трос и идет тоже через крючок, в котором тоже стоит ролик. Когда не было вот, вот этого второго троса. У меня просто шел один и с крючком. Пробовал вытягивать моторы, то очень тяжело. Приходилось для лебедки. Сейчас, когда поставил два троса, то намного легче. Правда, крутить дольше, но зато легче. И уже, конечно, усилие на лебедку идет. так как она там выдержит 200 кг, уже по идее она должна выдержать 400 кг. Потому что за счет вот этого, как называемого, полиспаза, Говорят крановщики. Вот она выдержит в два раза больше. Вот. Еще один интерес в этой лебедке в том, что она ездит, это понятно. Но она еще регулируется по длине. Как это работает? Вот приваренная получается у нас цепь. Вот, идет, она идет. И здесь приваренный крючок. Вот смысл этого крючка. Вот получается, мы снимаем здесь цепь, и эта лебедка у нас регулируется как нам надо. Подтянули сюда, подтянули туда, выставили как нам надо, и на звено вот зацепили мы его обратно. Лишний этот кусочек цепи можно повесить тут вот рядом крючок приваренный. Потому что в машинах бывает мотор с правой стороны, с левой стороны, там где-то. И посредине вот надо вытянуть вот такая вот конструкция вот иногда даже бывает не э, э, только там двигатель надо просто надо что-то э, какую-то часть машины или приподнять или придержать там снимаешь и э, бывает коробку надо чтобы двигатель висел вот, вот такая конструкция. Еще еще здесь получается, я еще не доделал, есть такая пластина, вот и у меня уголок впереди стоит. Вот для чего она сделана? Вот бывают такие случаи, что не всегда машину, например, поднял мотор и не всегда машину можно оттянуть, не оттянуть, а оттолкать назад, потому что там колесо снятое, там подрамник, как бы собирать это все кучу обратно неинтересно и приходится брать мотор и оттягивать как бы вперед, вот. Это пластина, значит, предназначена для того, чтобы упирались сюда тросы. Вот просто тросы эти будут упираться, но здесь еще я не доделал, приварю два ролика и будет упираться не в два ролика. Уперся в два ролика и оно туда уже не будет тянуться, а будет просто упор в ролике и будет ровное Система. Я приварю попозже и покажу. Это выложу видео, добавлю. Вот. Ну, в принципе, такая лебедка. Придумали такую. Как бы очень устраивает, очень удобно. Кому нравится, ставьте лайки. Кому нет, дизлайки. Подписывайтесь на канал. Будет еще очень много всего интересного. Вот. Всем удачи!